Вот такой вот фонарик-вентилятор. Он подключен к сети. Но можно и вот через этот аккумулятор. Включаем. И вот такой вот ветерок. Как бы тут показать. Ну, короче, это все-таки двигаться. Но вот здесь вот обдувает. Вот так вот. Здесь вот светодиодный фонарик. Это что за кнопочка? Не знаю. Power up. То есть выключение, что ли? Не знаю. То есть два режима. Этот и просто фонарик.